канале Веселые будни. И сегодня мы будем бегать под дождем. Поехали! Очень страшно. Дождь идет! Все Я чуть ногу не сломала. Это очень круто. Я чуть ногу Мне не весь сломала. телефон сейчас зальет водой. Да, это круто. И в одном видео мы будем бегать под дождем и делать лежу. Вот. Идет дождь, небо бурное. Небо синее. Вот. И экран уже промок. Да, телефона. плохо. Пошлите в гараж. Пошли. Зачем? Все. Гараж. Теперь полезунок, ладно? Зачем пролезанул? Нет. Вот. Сначала было солнышко. Мы обливались водой. И вот назло дождь пошел. Потому что... Кто знает почему? Напишите в комментариях. Потому что такая погода, я уже знаю. Да. Она какая-то, смотри, какая-то. Примирие. А? Сначала солнце, А потом дождь. дождь, половина разделена. Ну все. Это конец видео. Кому оно понравилось, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал И нажимайте на колокольчик. колокольчик.